Намагався війти в Донецк еще до 1922 года, то есть продолжил воевать на фронте. Тебя когда привезли в кайданках. Как тебя заарештували за участие в войне? А, это замечательная история была. Мы собирались, наша задача была, задача нашей группы была. На мой взгляд, самая благородная задача, которая только может существовать вот за все эти 10 лет войны, это освобождение наших украинских пленных. С точки зрения тогдашнего закона, тогдашней власти, это был терроризм, организованная преступная группа, страшные Это было в 2020 году. Да, это было в 2020 году. Страшные люди, которые зачем-то решили, как они там рассказывали, Господи, дайте вспомнить, ускладнение международных а да, это, провокация военного конфликта с метой ускладывания международных взаимоведносов. Ну, по мне тоже такую справу То есть за то, что мы пытались освободить пленных, зайти в Донецк, да, была такая смешная история. Ты был командиром группы ГУРМО, спецподраздела, который готовился к какой операцию? Освобождение пленных в тюрьме изоляции города Донецка. И то, что я сказал, смешная история, на самом деле это было совсем не смешно потому что операция была сорвана, пленных мы не освободили, и это был очень сильный удар по морально-психологическому состоянию моих бойцов. Чувствовать себя преступником в своей собственной стране только за то, что ты пытаешься кому-то спасти жизнь, Блин, мягко выражаясь, неприемлемо. Сколько часов вы готовились до этой операции? Полтора года. Именно к этой полтора года. Были же другие операции. Просто это самое известное. Были другие операции, операция, успешные. Как была провала эта операция по тому, чтобы штурмовать тюрьму в Донецке? У нас это взяло штурм спецподразделения СБУ Альфа. Угу. Вы все были затриманы? Мы как раз вернулись в Маринке, выполняли другую боевую задачу, сейчас уже об этом можно говорить вернулись в Маринки и за БК пополнить БК. И нас взяли. Да. Нет извинений. Как, как, черт с ним с этими вещами. Ладно, вытащили у, там, у Родиона из кармана там, несколько сотен долларов, которые он откладывал, мы же зарплату не получали, которые он откладывал своему больному отцу. Ну, ладно, Родион уже мертв, погиб. Но извинения хотя бы. Мне не дарм, же... <laughs> извини, у меня слишком крепкие нервные системы. Вы же не знаете, кто из них завтра выживет, а кто нет. А чувствовать, что ты когда-то был в роли преступника, это неприятно. Mm -hmm. За то, что ты намагался ведеть в Донецк.